Просто процитую а, а, м, командира штурмовой группы 2-го механизированного батальона 3-го штурмовой бригады. Что он говорит? Що ем, я вважаю, що нам не треба зупинятися, допоки ми не вийдемо до кордонів 91-го року. Адже ми зараз умовно почнемо переговори, станемо на тих же місцях, де ми зараз і через 5-10 років усе відновиться. Також він каже, що е, зараз ФПВі-дрони і наша артилерія дуже добре працюють по техніці ворога, якщо буде режим, як мінімум, так якоїсь тиші. Росія зможе підтягнути свої всі сили та засоби до лінії бойового зіткнення. Це я кажу в контексті так зараз активних перемовин, другий саміт миру, можливо, якесь припинення бойових дій на певний момент. Згадуємо перед Олімпіадою в Парижі. Макрон казав про те, що давайте зробимо режим перемиря і тиші. Так сложилось после плена, после более-менее реабилитации. Докладывал лично Порошенко и э, Лошкину, на банковой докладывал, что можно, что нельзя делать перед Минск-1. Тогда должна была Меркель буквально через сутки прилететь. Доклад был такой до часа, наверное, разговоров доказывал с пеной у рта, можно так сказать доказывал нельзя прекращать боевые действия нельзя прекращать стрелять нельзя прекращать э, уничтожать россиян которые в этот момент заходили на донецкую и Луганскую область долго доказывал послушали покивали головой э, э, доказывал о том что если дать хотя бы там пару дней три дня возможности закопаться нам придется, россиянам, нам придется потом терять очень много людей для того, чтобы их выбить и так далее и тому подобное. Послушали, покивали, прилетела Меркель и подписали Минск-1, остановили боевые действия, дали возможность россиянам взрыться, закопаться, подтянуть резервы и после этого начать дальше экспансию, то есть начали дальше захватывать Донецкую и Луганскую область. Пришлось уходить, отходить, и помните и Лавайск, и mm -hmm. тот, тот же Дебальцев, особенно Дебальцевский котел, который был организован тогда под Минск-2. Это уже был 15-й год, начало 15-го года. То есть то, что говорил Порошенко, он тогда, я же говорю, послушал и сделал, называется, по-своему, дал возможность россиянам по полностью переформатироваться, и они заняли большую часть Донецкой и Луганской области. И пришлось подписывать Минск-2, который дал россиянам еще э, 7 лет на подготовку, на производство кинжалов, переоборудование МиГ-31К под, их, под их выполнение задачи, ну и всего остального вооружения, которое они за 7 лет, за 7 лет подготовили. И в 2022 году мы получили следующий, третий этап уже наступательных действий россиян, когда они уже захватили еще большую часть Донецкой, Луганской, уже и Запорожскую, и Херсонскую области. То есть мы это все видели. Просто перед Минском один мы потеряли сотни человек, перед Минском два тысячи человек потеряли. Перед Стамбулом, то есть в 2022 году, мы потеряли уже десятки тысяч человек, а сейчас мы потеряли уже сотни тысяч человек. То есть вот эти вот остановки э, в боевых действиях Путину нужны для того, чтобы подготовиться, переформатироваться. У него есть такая возможность. У них есть сервевая база, у них есть э, достаточное количество живой силы, у них есть производство, у них нет складов таких, чтобы можно было вести там несколько, на несколько лет боевых действий. Им надо эти склады забить для того, чтобы дальше двинуться. Потому Потому по вот эти все подготовки к саммитам и требования Путина – это одно и то же. Это четвертый Минск. Я даже не говорю уже о Минск-3, потому что Минск-3 уже был в Стамбуле. Мы это уже видели, Арахамию со всей этой ГОП-компанией Умеровской, которые сдали тогда Крым и Донбасс. это видели, просто не забоялись они пропихивать эту тему, потому что понимали, что живыми не останутся под воздействием армии и общества. Поэтому сейчас это, можно так сказать, подготовка к Минску-4. Не получилось тогда в Стамбуле, сейчас готовятся к Минску-4. Путину надо остановиться. Остановиться в каком смысле? Не ему. Ему надо, чтобы мы остановились, чтобы мы перестали стрелять, перестали освобождать свои территории заморозить боевые действия, чтобы переформатироваться опять. Ему надо заменить личный состав, ему надо... У него пустые склады, у него нет сейчас на данный момент, у него на складах нет боеприпасов, он работает с колес. Они производят там 5-7 тысяч боеприпасов в сутки, Северная Корея там добавляет 3-4, вот 9-10 у них получается. У них пустые склады, у них через под конец года будут пустые склады и по технике. Та же картина, как в прошлом году по боеприпасам, будут постоянные склады по технике, ему надо остановить боевые действия. Он, причем он конкретно об этом говорит, условия прекращения боевых действий. Это, это что он об этом говорит, это его посылы. Носятся Орбаны, Си Цзиньпини, Папа Римский, мы же это видим, это же с его посылами носятся. Остановка боевых действий, то есть это требование Путина. У него, правда, одним из условий есть это освобождение там, Луганской, Донецкой области, Далее запорожской и херсонской одно из условий. И вот это требование Путина остановить боевые действия, что ни в коем случае нельзя делать. Я еще раз повторюсь. Минск 1, сотни человек, Минск 2, тысячи человек, десятки уже тысяч после Минска 2 потеряли. В 2022 году сотни тысяч человек потеряли. Если сейчас будет Минск 4 или там Стамбул или там какая-то Даха, допустим, где они там в Риаде хотят этот запустить следующий этап. Это будут миллионы жертв, миллионы, потому что россияне понимая, что им надо для того, чтобы захватить Украину, они подготовятся и ударят. И сейчас прививка к мировому обществу сообществу уже сделана. То есть сообщество никак не отреагировало на потери украинцев в сотнях тысяч жизней. Никак абсолютно. выразили очередную обеспокоенность. Все. Потому Путин все понял. То есть, ему, если уничтожить миллионы украинцев, им тоже ничего не будет. То, то есть, но ему надо время. Ему надо остановка боевых действий, чтобы переформатироваться. Забить склады. Закупить оборудование в той же Северной Корее, в том же Китае. Как-то получить. И дальше, конечно, уже шарахнуть. Мы этого четвертого удара уже не выдержим. Ну, у нас э, не хватит сил, средств для этого. Военные в этом прекрасно разбираются, прекрасно понимают, что ждет э, нас, э, военных я имею в виду, э, если остановить боевые действия. Это же не mm -hmm. только один, это да, практически вся армия, э, профессиональная армия, я очень хочу подчеркнуть. Не любительская, ту, которую пособирали по метро в бомжи или там из-под палки согнали, они будут домой проситься, вопросов нет. Но это не профессионалы, это не воины, это, это то, что не должно в принципе в армии-то и быть. А вот профессионалы, кадровые военные, линейные воинские части украинские, они прекрасно понимают, к чему может привести потом остановка и потом следующее движение. Армии просто не будет, россияне ее раскатают. Раскатают армию, а потом раскатают Украину. И, за, и мир забудет за существование Украины, украинской нации и как государства. Поэтому правильно говорят наши военные. Какая остановка? Какие мирные переговоры? Это практически убить, называется. Хотите убить Украину и украинцев, остановите боевые действия и сядьте за стол переговоров. Вопросов нет. Те, кто хотят это делать, вот один такой уже был, э, Перец Великий Донецкий, Янукович, он где-то в Ростове, или где он там болтается сейчас. Так лучше сразу поедьте вот туда, все эти канцелярские которые сейчас носятся э, с, с путинской идеей мирных э, переговоров и остановки боевых действий, лучше сразу туда поедьте. А вот уезжайте в Ростов, в Москву, вот, на вашу родину, потому что это ваша родина. Уже уже понятно, к чему они тянут. Эти все посылы, которые Путин дает, вот они их повторяют постоянно. Вы посмотрите, даже фразы одинаковые. Мирные переговоры и условия там мирных переговоров и так далее и тому подобное. То есть э, уедьте, не мешайте украинцам жить. Уедьте отсюда. Ну кто куда, кому куда больше нравится. Кто в Москву. Кто в Израиль, кто в Аргентину, там туда уже полетели потихоньку. Просто уйдите, не мешайте украинцам жить. Мы сами разберемся. Нам надо украинская власть. В Украине должна быть украинская власть, а не откуда-то приехавшая, пришлая с великого народа или там с невеликого народа. Вот когда в Украине будет украинская власть, вот тогда не будут такие вопросы, связанные там с заморозкой или с территории вообще возникать еще даже в соцопросах. Сейчас просовываются всякими книсами идея в соцопросах о сдаче территории, о мирных переговорах и так далее и тому подобное. У Порошенко спросите, спросите, что ему полковник, тогда еще подполковник Свитон говорил об этих всех действиях. Вот, вот что он после этого скажет сколько десятков тысяч, сотен тысяч жизней лежит на Порошенко конкретно по Минску-1 и по Минск-2.